Добрый день всем зрителям. Сегодня мы поменяем салонный фильтр на автомобиле Hyundai Accent. Вот были приобретены такие фильтры угольные. На мой взгляд, они намного лучше. В данном автомобиле салонный фильтр находится в бардачке. Открываем бардачок. Вот. Здесь есть две защелки. Вот справа и слева. Сзади них находится крепление, на котором держится крышка бардачка. Крышка бардачка пластиковая, поэтому она легко отгибается в сторону. И защелка, вот она, отходит. Проделываем то же самое с другой стороны. И все, крышка бардачка откидывается. Вот они, эти крепления. И теперь нам нужно добраться до самого фильтра. Вот, находится он здесь. Здесь просто пластиковая планка, которая на защелках легко снимается. Вот, собственно говоря, сами фильтрующие элементы. Вот здесь есть такие специальные ручки, за которые просто тянем, и все достается. Вот сколько грязи в нем. Таким же образом достаем и второй. Вот тоже забитый. Из-за этого может работать плохо печка, либо кондиционер. Берем новые фильтрующие элементы. Вот. И вставляем. Обратите внимание, что здесь сбоку есть пазы. Вот пазы, а здесь выступ. То есть нужно, чтобы в паз, а здесь выступ. Две кассеты совпадали четко. Иначе у вас просто не хватит места, чтобы все это поставить. И вставляем. Все, одна кассета готова. Вставляем вторую. После того, как две кассеты вставлены, вставляем крышку, которая их держит. Все, собрали обратно, все, теперь ставим на место бардачок. Вот крепление.
но бардачок теперь не становится. Крепления мешают ему. Значит, нужно вот так толкнуть отсюда крепление внутрь бардачка, и оно вытаскивается вот так, чтобы его освободить. Это мы подгинаем, оно стало, все зафиксировалось, а это вот таким образом вытаскиваем. Теперь, когда мы его вытащили, крепление, немного закрываем крышку бардачка, чтобы вот это отверстие зашло за панель. Теперь вставляем крепление на место. Все. Бардачок закрывается, открывается.